Сразу с шуток начал, так. Но при этом это интересно. Короче, вот эти вот кейки с той стороны, они классные. Мне нравится. С вами студия массажа Левша. Меня зовут мастер Алексей. И сегодня в нашей студии гость Игорь. Человек, который профессионально занимается маунтинбайком, катается много на велосипеде. Сегодня мы его опросим, поинтересуемся, что его беспокоит, какие проблемы есть со здоровьем. И хотя бы постараемся решить часть их в пределах одного массажа. Раз меня поставили, я готов отвечать на вопросы. Начнем сразу в лоб задавать вопросы, не издалека. Когда что заболело, сразу что болит? Спина. Спина болит, спина забита, потому что ходишь в зальчик, остальные мышцы получается размять, потянуть, со спиной почему-то это не работает. Поэтому спина все время вот такая. Спина все время такая. В каком именно месте? Между лопаток, поясница, шея? Где-то в середине, где прям самое спинище-свинище, между лопаток, где широчайшие, но вот где-то тут, но посерединке, ближе к позвоночнику, наверное, так. То есть это не шейный и не поясничный, а вот посередине. Но образ жизни, понятно, сидячий, написание сценариев, потому что я занимаюсь написанием текстиков, поэтому много очень сижу, несмотря на то, что хожу в зальчик и катаюсь на велике, может быть, дело еще и в этом. Но это не точно. Как оно болит? Тянет, чувство напряжения, прокалывает? Чувство напряжения, забитости. Ну, в общем, ощущение, как будто спина в этом месте забетонированная, и почему-то она постоянно дает о себе знать. То есть ты все время с этим ощущением живешь. Вот. Видя походку, видя движение человека, видя, что Игорь периодически какие-то движения делает из бокса, ему какой-то дискомфорт постоянно доставляет состояние его мышц, как бы он поэтому эти все движения делает не из-за того, чтобы что-то вспомнить, а для того, чтобы как-то подвигаться, снять вот эту напряженность, снять болезненность. Ну, то, что непосредственно его беспокоит, то, что он показывает, что вот плечи подняты вперед, сведены, это как бы постоянная работа либо за компьютером, либо за чем-то таким, из-за чего он постоянно наклоняется вперед. То есть вот эти мышцы, которые находятся в спине, между лопатками, ну, не будем говорить сразу, как группа называется, что-то просто мышцы, находящие в этой зоне, находятся постоянно в таком перенапряженном состоянии, перерастянутом. Им как хочется собраться обратно, свести в более физиологическое положение, а их постоянно из-за особенностей работы тянет вперед. Во-первых, классно, что ты подметил, что я постоянно пытаюсь как будто что-то потянуть, потому что действительно я постоянно пытаюсь потянуть спину, которая у меня зажата по ощущениям. Но при этом, если говорить о том, как я держу спину в жизнедеятельности, я намеренно стараюсь держать осанку. Просто так как мы включили здесь камеру, я намеренно решил выдохнуть и типа повиснуть. Вот. А так мне все время хочется держать ее вот такой, но хочется, ключевое слово хочется. Но из-за того, что она забитая, я постоянно там, условно, в метро сижу, еду куда-нибудь или там просто иду постоянно. Вот этой штукой пытаюсь что-то с ними поделать, потому что они раздражают, бесят, потому что они вот такие, где-то там, типа, такие какие-то сжатые, скомканные, мне хочется их потянуть. По ощущениям, я про свои ощущения говорю. Что делаешь в зале? Какие движения в зале? О, вот это интересно. Ну, по классике все стандартно, там жим, присед со штангой, подтягивания, причем подтягивания с отягощениями, а подтягивания, они же вроде как-то на спину, наверное, должны быть, мне так казалось. Тяга, я не знаю, как правильно называется, но когда ты сидишь на попе и тянешь к животу блок. И в этот момент ты сидишь с ровной спиной. Я так полагаю, что она вся в этот момент работает. Тяга блока к себе. Вот эта штука есть. Пум-пум-пум, гиперэкстензия есть. Вот. Ну, а дальше там, условно, покуркаться в зале, там, потыкать в грушу, вот такие всякие подвижные вещи. Мы занимаемся непосредственно, занимаемся с мышцами, занимаемся массажем, в физиотерапию мы не лезем. Проблема заключается в том, что все движения, в том числе подтягивания, при которых работает непосредственно низ трапециевидный и лопатки сводит, из-за особенностей своего движения плечевая кость из-за точки начала, точки крепления, вот точка крепления широчайшей мышцы спины, она крепится к малому бугорку и проходит, ну, не будем вдаваться глубоко в физиономию, проходит спереди, и при подтягивании плечо вращается вовнутрь. То есть это еще сильнее сворачивает внутрь плечи. Как бы это ни глупо звучало. А мне казалось, да, слушай, это интересно, потому что мне казалось, что подтягивания наоборот, они должны, ну, как бы спину делать хороший. Да, и получается ты укрепляешь, ты опять же сводишь лопатки,
ты укрепляешь низ трапециевидный, по идее лопатки должны сводиться, но из-за того, что трапециевидная мышца зачастую слабее, чем вот эти все мышцы, которые сворачивают внутрь. Опять же, грудная работает при подтягивании в какой-то мере. Вот. Опять же, из-за этого плечо ротируется вовнутрь, еще сильнее сворачивает. Как бы это глупо не звучало. То есть мне какие надо упражнения добавить? Какие-то на... Да. Как вот Федор Емельяненко, который лежал на пузе, вот в такой вот позе. Да. Это ротаторы плечевой манжеты. То есть, допустим, ты делаешь какие-то дельту, делаешь там заднюю, среднюю. Движение идет не подъем через стороны, а идет вращение наружу. То есть, допустим, перед тобой закреплен тросовый блок, тренажера, ты вращаешь наружу. Так надо делать, чтобы было нормально. Да. Причем как бы большое количество проблем снимается со спины. Это интересненько. Вот. Опять же, закрепленный трос перед тобой. Вот. И ты вращаешь именно наружу этот трос. Движение наружу. Вот. И при этом сводишь лопатки, чтобы укрепить середину спины. Слушай, вопрос в таком случае. Мне Серега показал упражнение, ну, это наш с тобой вообще знакомый, показал упражнение с гирей, ну, типа стандартное, я так полагаю, когда ты держишь гирю между ног, приседаешь с гирей, и в верхней точке ты ее выталкиваешь туда и стараешься полностью руки распрямить назад. То есть в этот момент идет движение, про которое ты говорил. Или нет? Полезно это или нет? Выталкивание гири наверх-назад. Вопрос в том, опять же, как гирь проносится. Если это классическая протяжка, вот такая вот именно перед, протяжка, да, перед. Происходит еще больше ущемления, потому что руки уходят впереди, они не могут назад уйти, раскрыть сустав. Ага, а надо. Манжета не работает. Через перед, мах? Опять же, они впереди находятся. Мне нравится, опять же, резиновый жгут. Либо гантели. То есть гирю ты просто забраковал гирю? Нет, просто зачастую она либо ущемляет, либо из-за того, что она опять впереди. Ротаторы, как бы у нас ротаторная манжета, это 4 мышцы, ну, грубо говоря, 4 мышцы. Многие авторы почему-то дельтовидные добавляют, хотя дельтовидный такого движения не умеет делать. Ротаторная манжета, она вращает именно наружу плечо. Из 4 мышц, 2 мышцы, как минимум, самых крупных, вращает его наружу. А тут, получается, у тебя все впереди, оно не может, короче, сдвинуть назад руку. Поэтому какие-то движения, подъем там через стороны. Работа там за жгутом часто растягивают, вот так вот проносят за спиной. Либо жгут закреплен перед тобой, его тянут назад, собирая лопатки. Что-то интересно. Я потому что думал, что я подтягиваюсь, причем подтягиваюсь еще и с блинами, там широчайшие, они же относятся к спине. Я думал, вот, я делаю спине хорошо, оказывается, что нет. Ну да, еще сильнее скручивает вовнутрь. Поэтому наш подход такой. Это массаж для того, чтобы расслабить большие мышечные группы, улучшить трофику маленьких мышечных групп. В зале работа опять с небольшими весами, в небольшой амплитуде, непосредственно с более мелкими мышцами. Те же самые ромбовидные, ротаторы плечевой манжеты, ну, также плавание. Ну, плавание было бы хорошо, если бы оно было там. Там нет бассейна. Я бы рекомендовал начать с зарядки. Вот здесь будет подсказка. Для того, чтобы сначала почувствовать все мышцы, как они работают, какие дисбалансы. Кстати, многие пренебрегают зарядкой, на деле вещь страшная. Я первый раз зарядку сделал, я позеленел. Страшно хорошая. Да. Что в зарядке ценно? С утра мы разогреваемся, готовимся к рабочему дню. Вечером, наоборот, успокаиваемся, заминаемся. Слушай, такой корсет мышечный. Что очень приятно видеть, что человек, занимающийся спортом не только в зале, а каким-то другим, имеет достаточно развитый мышечный корсет, что говорит, что не обязательно тягать железо. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things
human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Let's go. Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Pieces is a form of art. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same. Cause that's what it takes. Ощущения. Да, ощущения такие, что помяли те вещи, которые беспокоили, сейчас они, естественно, беспокоят меньше. Ну, то есть, понятно, у тебя было что-то закостенелое, такое деревянное, тебе это помяли, погрели, оно стало менее закостенелым, менее деревянным. Это все, что пока можно сказать.